Добрый день, на связи Питер, в работе DAF 106. Машина зашла с посторонними звуками из двигателя, соответственно, приняли решение посмотреть и снять поддон, в каком состоянии находился распредвал, через низ, через поддон, потому что мотор здесь стоит нижний распредвальный, увидели распред, и по нему была выработка, это было видно невооруженным взглядом. Приняли решение снимать распредвал. Чтобы снять распредвал, нужно снять коробку передач, снять сцепление, снять корзину сцепления и снять маховик. Когда сняли сцепление, увидели, что дисцепление тоже был изношен. Соответственно, сцепление заменили, и сейчас я немножко покажу и расскажу, что бывает, если не регулировать клапана вовремя. Наш распредвал от DAF, и на шейках распреда мы можем видеть колоссальную выработку по впускным и выпускным клапанам. И, соответственно, это стаканчики, которые толкатели, так называемые штанги, которые далее толкают коромысло, они тоже выедены. Все это привело к тому, что ранее клапана не регулируются на автомобиле вообще. На машине пробег 600 тысяч километров. Клапана никто не регулировал. И, соответственно, привели к таким большим проблемам, затратному большому ремонту. Для того, чтобы избежать таких колоссальных проблем с двигателем, с распредвалом и так далее, клапана нужно регулировать каждые 150-200 тысяч километров пробега. И проблем, в принципе, с этими моторами не будет. Вовремя обслуживать и использовать качественное масло и только оригинальные запасные части, такие как фильтр воздушный, фильтр масляный, фильтр топливный. Всем удачи на дорогах, задавайте ваши вопросы в комментариях, будем стараться на них отвечать. Всем хорошего дня!